Здравствуйте, на канале Черноморской телерадиокомпании, также в эфире телекомпании «Социальная краина» вы смотрите нашу программу «Единая страна, единая краина, Бердивлет». С вами Александр Янковский. Ну и в ближайшие полчаса в этой студии мы будем говорить о э, нефти, точнее нефтепродуктах, а еще, если более быть точным, то о бензине и дизельном топливе. Это то, без чего невозможно доставить пока что ни в один магазин, продукты, без чего невозможно человеку переехать из дома на работу каждый день. В общем, это то, от чего зависит наша ежедневная жизнь. А говорить мы будем об этом с Александром Сиренком. Здравствуйте, Александр. Здравствуйте. Экспертом рынка нефти и нефтепродуктов, главным редактором журнала «Нефть и рынок» и аналитиком компании ЮПК. Александр, ну, во-первых, самый главный вопрос. Да, скажите, украинцы стали меньше покупать в последние месяцы бензина и дизельного топлива? Безусловно. Вот по итогам 10 месяцев 2014 года провал в реализации на заправках порядка четверти, то есть 25%. На 25% водители стали меньше покупать топливо. По сравнению с прошлым годом. Да. И сейчас, когда вы говорите 25%, это вы берете всех: и водителей легковых автомобилей, и грузовых да, автомобилей. В целом, те, кто покупает бензин на заправках. Угу. Есть еще, если знаете, потребление там на промышленных предприятиях, угу. где бензовозами да, как бы там. Собственные заправки, собственный угу. учет топлива. Мы говорим сегодня о заправочных станциях, которые Это как бы такой, а, а, розница, да, можно да, так назвать. Да. Скажите, а вот то, что касается там внутреннего, да, такого потребления, когда предприятие покупает, вы тоже можете проанализировать, сколько стало там, больше, меньше? Там права порядка 10-15%, и он объясним, в принципе, ситуации на востоке Украины, в промышленном mm -hmm. регионе, где идут сегодня боевые действия. Конечно, там промышленность фактически остановилась. Может быть там просто поставки, которые вы не можете учесть, и эти поставки идут из России, например, бензина и дизельного топлива? Ну, если мы говорим о тех зонах оккупированных, угу. то там действительно угу. отмечаются поставки из России, и мы их, мы их не видим. Эти поставки преимущественно бензовозами, по железной дороге они не фиксируются, и бензины, дистопливо, нефтепродукты реализуются на АЗС, которые уже не контролируют украинские компании. То есть угу. они просто нацилизированы, экспроприированы, все это в кавычках, естественно, попросту отобраны боевиками на тех территориях. И вот они организовали такой бизнес. Угу. Я здесь хочу отметить интересную вещь по заработкам этих дельцов. Безусловно, у них самая опасная работа да, привести воспламеняемый продукт в, на, на Там, где стреляют, да? Где стреляют. Угу. Ну, хочу отметить, если э, в Украине там неделю назад бензин 95 стоил 16 гривен, то на заправках в Луганске он стоил 18 гривен. Если учесть, что этот продукт российского происхождения... И он э, дешевле, да? Э, то он может, мог бы быть куплен, приобретен вот этими поставщиками по 9 гривен в пересчете на mm -hmm. наши украинские деньги там на, на неделю назад. То есть маржа 100% самая большая. Ну да, и в принципе нет такого преступления, на которое бы не пошел капитал, если бы он не увидел так, такую маржу. Хорошо, скажите, пожалуйста... 25% это достаточно серьезное падение рынка. Да? <в moderator> Когда 25% падения рынка, ну, условно, я не знаю, сейчас да, там, продажи какого-то товара, <в moderator> feet, <Miles> это означает, что будут закрываться предприятия, будут закрываться магазины, будут закрываться, которые торгуют определенным товаром. Означает ли падение рынка в 25%, что будут закрываться заправки? <п monet> Пока такой тенденции мы не видим, здесь мы могли бы отметить лишь сокращение персонала, как на заправках, так и в офисах, даже крупных компаний, там порядка на 10-20% произошло, скажем так, ужимка в офисах компаний. И, к сожалению, не закрываются нерентабельные заправки, они делают такую штуку, как уходят в тень и торгуют неликвидом, фальсифицированным топливом. Напоминаю нашим зрителям, что вы смотрите программу «Единая страна, единая краина, Бердюлет на канале Черноморской телерадиокомпании, а также в эфире телекомпании «Социальная краина». И сегодня мы говорим о рынке нефтепродуктов. Александр, ну хорошо, такой вопрос. Какая цена будет топлива? Ну это такой потребительский вопрос, который задают все. Да? Вот, можно сейчас что-либо прогнозировать или вообще невозможно? Очень сложно прогнозировать, потому что ситуация меняется фактически уже ежечасно. Я объясню. На рынке нефтепродуктов в принципе ничего кардинально, кардинальных изменений не произошло. Мы по-прежнему зависим от котировок внешнего рынка, которые, значение которых закладывается в формулу поставки импортных нефтепродуктов. И соответственно на этом же уровне торгуют предприятия, которые, осталось два предприятия в Украине, которые производят бензин и дистопливо в Украине. Это какие предприятия? Это Крымчурский НПЗ картотнафта и шебелинский гпз уроз государственное предприятие напомню это два предприятия из семи которые в украине есть остальные остановлены и перспектива их запуска ну очень туманна. А, да. а почему кстати так невыгодно производить бензин в украине не хватает сырья ну в чем причина здесь нужно нырнуть гораздо глубже наверное отмотать пару лет назад а может больше в украине не созданы условия для производства нефтепродукта. Вот как смешно не звучит, мы в принципе в средний такой рынок по потреблению светлых нефтепродуктов, и у нас сегодня 80% импорта. Вот ситуация такая смешная. Десять лет назад мы экспортировали, напомню. То есть Украина экспортировала даже была, тот бензин, была который производила? экспортером дистоплива, угу. там некоторые партии бензинов. Сегодня мы на 80% зависим э, от импорта нефтепродуктов. Наверное, по итогам октября на 85%. То есть тенденция ужасающая, в принципе, для, для отрасли. Почему так случилось? В Украине не были созданы условия для производства нефтепродуктов. Мы добываем нефти, чтобы удовлетворить как раз вот эти вот 20%. У нас мало добывается нефти, газового конденсата, сырья для переработки. Соответственно, мы вынуждены покупать сырье из-за границы. Основным поставщиком этого сырья была Россия. Какая-то доля поставлялась из Казахстана, часть поставлялась из Азербайджана. Сегодня у нас перерабатывается только украинская нефть. Угу. Вот этой украинской нефти, насколько ее хватает? То есть вот для, для того, чтобы удовлетворить спрос от этих 15-20% внутреннего. А скажите, пожалуйста, 50%. вот этот бензин, который производится на украинских заводах, там вот ну, в Кременчуге, допустим, можно ли говорить о том, что ну, вот это, это хороший, это нормальный бензин, там дизельное топливо, которым можно заправлять современный автомобиль? Безусловно. А где, где продается, если мы говорим так, про, про сети заправок? Просто ну, вот Очень отличный... просто. Эти бензины продаются на заправках группы «Приват», это АЗС «Укрнафта», «Авиас», «Синтоза», угу. и другие ну, сателлиты. Вот, а, то есть вот то, что, то что это называется группа заправок сети Приват». А да. на, всех остальных, это, на все остальные заправки этот бензин уже не по. Не по, не по... Э, часть продукта попадает на заправки, угу. скажем так, радиус там, покрытия 100 километров от Каменчуга, да, на местный локальный рынок. Ну, потому для что, наверное, других, так выгоднее там, да, как по логистике. Да, для, да? для других он фактически недоступен, потому что сама группа приват, она испытывает периодический дефицит в наличии этих объемов реализуемых, потому что у них выросла продажа из-за низкой угу. стоимости на стеле. Водитель угу. поехал туда, где дешевле. Ну, ну, это понятно, да, мы все живем в такое тяж... достаточно тяжелое время, все стремимся сэкономить. Но все равно тогда по логистике получается, что если вот Кременчукский завод, он находится там, да, то они везут это, получается, это топливо везут там за 500, за 600 километров все равно на свои заправки, и все равно получается дешевле. Ну, так они выстроили логистику, оптимизировали логистику поставок топлива, что, чтобы по всей Украине была одна цена. Uh -huh. Это действительно так. Uh -huh. Александр, хорошо. А если мы говорим про все остальные заправки, можно ли говорить о том, что приблизительно везде они все на всех заправках продается приблизительно одинаковый бензин? Здесь или, или так нельзя говорить? Смотрите, здесь нужно разобраться, с какое качество нефтепродуктов нуждается, нуждается наш рынок. Вот очень долго, особенно 2-3 года назад, была дискуссия о том, нам нужно качество Евро-3, Евро-4 или Евро-5. И все судачили, да, нам супер-супер важно, чтобы у нас Евро-5 бензин был. Когда разобрались, у нас количество автомобилей, которые потребляют этот Евро-5 бензин, ну очень мало, там что-то до 10%. Угу. Поэтому… Те аналитики или эксперты, которые говорят, что нам нужно только европейское качество, они немножко лукают, потому что они не разбираются в автопарке, который находится у нас на рынке. Я вам скажу, что Украина сегодня может потреблять без потери, абсолютно без, скажем так, без поломок авто, автомобилей и Евро-3, и Евро-4, и Евро-5. Вот украинские заводы производят Евро-3 Евро-4. Разница между Евро-4 и Евро-5, но она смешная, она уже исчисляется там в, в долях да, каких-то сотых, которые незаметны, угу. уж точно незаметны обывателю. А, а, хорошо, но с другой стороны, разница между Евро-3 и Евро-4, она достаточно существенна, особенно если мы будем говорить про дизельное топливо. Да? И а... И владельцы дизельных автомобилей, собственно говоря, почему у нас так и дизельные автомобили не сильно распространены, они все-таки покупая практически все новые автомобили с дизельными двигателями, да, они mm -hmm. оснащаются уже двигателями, которые рассчитаны под работу на Евро-4. И, и таким образом получается, что а, а топлива нет, да, а где заправляться? Я бы здесь уточнил. Вопрос качества дистоплива, он в основном возникает зимой. Вот летом Поверьте, залить евро 3 или евро 4 тоже для дизельного двигателя не такая большая разница. Зимой, когда из-за того, что продаются, скажем так, летние или демисезонные марки дистоплива, бывают проблемы. Бывают проблемы даже на заправках, когда парафинец а, дизель и не, через пистолет не может даже в бак попасть. Летом. Зимой. А, зимой. Ну, зимой. А, сейчас заводы, основные поставщики дистоплива в Украину. Это и та же Укртатнафта, угу. она еще 4 года назад поставила установку депарфинизации. И Мозырские НПЗ э, обладают теми производственными мощностями, чтобы производить вот этот э, зимние марки, как называют топливо, да? Арктик, угу. да, если слышали. Угу. Э, да, эта проблема, в принципе, для рынка уже не стала такой архиважной, как, скажем, там 5 лет назад, когда этих установок не было. И тогда, в принципе, у нас все было, дизельное топливо, все было исключительно летним, да, по большому счету? Ну, не, не совсем так, просто не было этой Арктики, которая вот спасала и трейдеров, и водителей в особо там минусовые какие-то погоды, там минус 20 и больше. Хорошо, скажите, пожалуйста, если мы снова вернемся к разговору о бензине, на заправках мы часто можем видеть там, знаете, там... Бензин плюс 95 плюс, там 95 евро, потом какой-нибудь, ну, условно, супер-пупер какой-нибудь mm -hmm. бензин, да. Чем он отличается? Есть ли смысл переплачивать за эти бензины? Он отличается с добавлением наличия в них присадок. Различных присадок, которые разрабатывают большие химические концерны для того, чтобы повысить те или иные качества этого бензина, то ли моющие присадки. То ли э, снижающий выхлоп. Их большой спектр. Основные производители это немецкие, американские. Э, вот, собственно, отличия. Отличия в названии, в маркетинге и немножко бонуса в виде увеличения там мощности и, или снижения или увеличения расхода. Угу. Это тоже бывает по-разному, к сожалению. Так, в принципе, за основу взят тот же самый бензин, который Основа импортирован это в Украину, тот, да? Тот же бензин импортированный, произведен. Те же, угу. Та же сеть Privat, она производит бензин и дистоплива Энергия, добавляя угу. присадку BASF, да. Ту же базу, в которую льет и крупные сети, национальные операторы, продавая там «Мустанг», «Пульс» и так угу. далее. То есть, в принципе, где-то это и опять-таки мы приходим к тому, что это приблизительно одно и то же, да? То фактически, есть, только под разными названиями. Фактически, да, разная формула приготовления, разная скажем так, производственный цикл смешения угу. этих нефтепродуктов. Это действительно присутствует, и каждый держит в секрете. Но по сути это одно и то же. Хорошо, почему тогда такая большая разница в цене между э, автозаправочными станциями? Даже э, если мы просто вот в Киеве, да, от одной улицы перейдем к другой, может быть 95 бензин и 15,50, а может mm. быть там и 18 гривен. Дело, в, скорее всего, в маркетинге, опять первое, да. Сколько компания считает, что она должна зарабатывать, по их расчетам, там, маржа должна составлять столько-то, и они выставляют ценник в соответствии с этим планом. И э, вопрос, э, какое производство этих нефтепродуктов. Напомню, в Украине до сих пор, э, точнее не до сих пор, а уже несколько лет э, работают, э, продаются бензины с добавлением спиртосодержащих присадок. И в зависимости от количества этих, э, этого компонента, uh -huh. Зависит, какая цена будет. Там есть фискальная разная, дифференциал по фискальной нагрузке в этих бензинах. Ну, то есть, в смысле, чем больше этой присадки, биоприсадки, Свыше 30%, да? 30%, тем, тем меньше налог, собственно да, говоря. И акциз на него. Да, акциз 198 на обычные бензины и порядка 90 евро на тонну на спиртосодержащие бензины. Угу. Скажите, пожалуйста, вот эти спиртосодержащие бензины, я так понимаю, что в Европе регламентируется содержание этого спирта да, не больше чем 5% или, или не так ситуация и в Европе меняется и причем если мы рассмотрим Евросоюз то в разных странах Евросоюза в каждой стране входящей в этот союз разная ситуация uh -huh. Украина пошла по этому пути по двум причинам там скажем так одна основная причина мы действительно снизили производство бензинов, и была цель поднять производство спирта или э, в качестве топлива именно, да? В качестве до, добавки к топливу. И тем самым поддержать сельское хозяйство. И вторая причина там была, в принципе, коррупционная, как потом разобрались, да. Кто ну как? Кто куда на... же без кто этого, да? Кто-то на этом зарабатывал. Ну, в Украине это привычное дело, к сожалению. И, собственно, проекты эти неплохие. Если получается фактически топливо с теми же характеристиками, как и заводское топливо с обычных нефтеперерабатывающих заводов, то почему бы и нет? И тем более оно получалось дешевле. А, оно такое же, ну то есть по своим качествам оно такое же стабильное это топливо, или, или может быть оно наоборот нестабильное? оно надо быстрее, оно по-разному ведет себя при изменении температур. Ну, я вам скажу, химики не стоят на месте и выпускают, опять же, эти присадки, которые при правильном смешивании э, фактически удалось добиться хорошего результата. А есть для а... меня угу. самый главный индикатор – это очереди на заправках. Если бы их не было, ну, наверное, мы не увидели в этих проектов. Топливо дешевое, и оно удовлетворяет э, водителя, а я прежде. В первую очередь смотрю вот на количество такси на заправках, да, это угу. просто те, кто очень много ездит и очень много покупает топлива. Если ну, бы было плохое, они бы туда не поехали. Знаете, а, а, таксисты, может быть, не всегда увидят, а, вот, скажем так, тепловую насыщенность данного топлива. Да? Потому что ну, и, а, теоретически я предполагаю, что все-таки и а, на своем бензиновом автомобиле, когда я делал замеры, то у меня на спиртовом все-таки получалось проезжать меньше километров, чем на обычном нефтяном топливе. Но оно дешевле. Да, оно дешевле, то есть, ну, приблизительно то на то и выходило, да, то есть, э, при этом все-таки на бензиновом чисто нефтяном топливе, ну, мне так кажется, я ж не знаю, да, я не владелец заправки, не знаю, что мне там продают под видом чисто нефтяного топлива, mm -hmm. но мне так кажется, да, Б бензиновый двигатель все-таки работал более устойчиво, чем на спиртом, ну, это, это может быть просто там особенности моего автомобиля. Если вы говорите по поводу а, таксистов, то таксисты это в первую очередь в любом городе Украины. Это газовое топливо. Практически у всех, если да. бензиновый двигатель, он а, оснащен и газовой установкой. А, вот если, а, Есть у вас данные по рынку жиженного газа, ну, наверное, Безусловно. в первую очередь про Панбутан Бутан. Безусловно. А, падение такое же 25%? Нет. Рынок жиженного газа, наоборот, показал положительную динамику, показывает уже ну, с 2008 года. Это связано, опять же, с. Той же э, ростом цены на бензин чем дороже бензин тем интереснее э, заправиться газом тем интереснее хотя бы задуматься об установке газобаллонного оборудования угу. и рынок жирного газа это наверное единственный в украине который динамично развивается уже несколько лет и даже несмотря на вот текущий скажем так и валютный кризис да и общеэкономический ну, Перебываются, да, есть такой uh -huh. сленг, перебываются. Водители ставят себе ГБО и становятся потребителями жирного газа. И рынок этот уникальный. Я хочу отметить, что не всегда нужно ожидать э из-за увеличения или снижения цен на бензин такую же реакцию на газовом рынке. Этот рынок, несмотря что он относится к моторным топливам, он живет в принципе своей жизнью, у него своя конъюнктура. Он также зависит от импорта. Мы в 2013 году сделали еще один такой, наверное, негативный скачок. Мы больше чем 50% жирного газа стали импортировать. Раньше мы его тоже экспортировали. Угу. То есть у нас тенденция такая с производством... Не Уменьшается очень. производство? Уменьшается производство и растет спрос. Но прежде всего уменьшается производство. А с чем это связано? Ну, я так понимаю, что я, я был на некоторых, вот, где добывают правильно, наверное делают да в заводах вот угу. по производству жиженого газа видел что э, это как бы побочный продукт там где там нефть добывалась да, или газ какой-то природный добывался вот там я вам расскажу производство жиженого газа два основных производителя это нефтеперерабатывающие заводы при э, переработке тонны нефти там получается порядка 10 до 15% жиженого угу. газа и при добыче природного газа и газового конденсата на месторождениях делаются такие установки, которые тоже являются, особенно на сегодняшний день, основными производителями жирного газа в Украине. Поэтому добыча газа у нас падает, нефтепереработка у нас просто рухнула, как мы уже сказали, угу. и производство жирного газа, соответственно, жутко снизилось, и мы вынуждены покупать из-за границы. Основные поставщики не менялись, это Белоруссия, Россия, Казахстан. Это, в принципе, те страны, которые питают сжиженным газом и Европу в том числе. Uh -huh. а, а Европа сама что-то добывает по, по сжиженному газу? Есть, безусловно, собственное производство. В основном производство это с нефтеперерабатывающих заводов. В принципе, у Украины был хороший проект в Крыму при увеличении добычи Черномор нефтегазом угу. на шельфе был даже разработан проект строительства такого завода на западе Крыма, но, ну, к сожалению, все проекты да, это... закрылись. Да. Александр, хорошо, скажите, пожалуйста, а вот предположим, да, теоретически, если э, прервались э, торговые отношения с Россией, что, чем это грозит рынку нефтепродуктов Украины? Ну, ну, да, вот такая теория. Предположим, просто вот так вот в один день раз и перестали приходить там нефтепродукты из Российской Федерации. Мы, будем, мы не остановимся, мы продолжим ездить, но, наверное, гораздо дороже. У нас сегодня в Украину поступают нефтепродукты из более чем 10 стран. Угу. И мы покупаем э, бензин и дистопливо не только из стран, вот этих сырьевых стран, скажем, таможенного союза. Да, безусловно, Белоруссия и Россия... Это основные поставщики в первую очередь из топлива. Белорусский НПЗ-1, Мозырский НПЗ в корзине поставки бензинов занимает там порядка 40%. То есть это существенный игрок. Подчеркну, То есть вот 40% рынка Украины занимает бензине. один завод, да? Да. Мы фактически спонсируем его модернизацию. Это я всегда говорю, угу. чтобы люди не питали иллюзий там по... Как любят говорить о качестве, о чем-то еще мы сами модернизировали этот завод. А могли бы модернизировать также Лисичанские и Кермические заводы угу. и вывести их на уровень Евро 5, о котором так кричат эксперты и мечтают каждый водитель. Не, ну да, хотелось бы, конечно, все-таки. Так вот, если вдруг случится то, чего, в принципе, не должно в цивилизованном мире случаться, если мы порвем все отношения с Россией. Здесь, наверное, прицепом у нас ухудшатся отношения из Беларуси, потому что владельцам этого же Музырского НПЗ на 50% российский капитал. Я думаю, что у нас просто увеличится поставки морем, у нас уже были итальянские бензины, и греческие, дистоплива из Израиля. Угу. На секундочку можно на карту посмотреть. Какая нефтеперерабатывающая страна, нефтедобывающая страна Израиля? Да, Израиль, самая да? нефтедобывающая. И с скандинавских стран Основным поставщик супертоплив, как его трейдеры называют, литовский НПЗ, угу. мажикайский. Я думаю, ничего страшного не случится, вырастет цена. Угу. Хорошо, из Александ... логистики. Угу. ну понятно. Александр, скажите, пожалуйста, а вот в цене сейчас и на этом будем наверное завершать. В цене сейчас топлива. Когда человек приходит на рынок? на рынок, в смысле на автозаправочную станцию, да, и вот там, ну, например, есть условно возьмем 15 гривен. Вот mm -hmm. из 15 гривен, сколько это стоимость топлива непосредственно, да, mm -hmm. а сколько это стоимость, а сколько величина акциза, которую мы просто отдаем с каждого литра топлива а, нашему родному государству? На, при 15 гривнах где-то 4... Около 4 гривен составляет нагрузка вот эта фискальная. Это на НДС и Акциз. То есть это не заработок 4 гривны, не заработок оператора. Да, да это, там, оператор, это именно вот он должен перечислить государство. Перечислил уже государство при либо при производстве, либо при э, пересечении границ. Угу. Он на, обязан платить акцизы и налоги. И напомню, 2013 год у нас был феноменальным для рынка нефтепродуктов, когда порядка. Из 10, миллионов, вот из 10 миллионов нашего рынка 10-15% было контрабандного. То есть государство недополучило тогда. Угу. А больш сейчас сколько 50% сумму. Процентов или, или больше? Да, сейчас вроде бы тфу -тфу, рынок устаканился. Есть проскакивает там в южных регионах угу. периодически какие-то партии, которые там, фискальные таможенные органы не видят, а рынок видит. Да, вот появилось предложение, 50 копеек меньше. Сейчас в столичном регионе интересные чудеса происходят. У нас сегодня торгуют бензином, национализированным у, вроде как или у Курченко, или у Роснефти, непонятно. Но, но его и торгуют, торгуют, и он не заканчивается. Классно да? торгуют. Угу. Вот торгуют уже третью неделю, я сам ездил на нефтебазу, бен... каждые 20 минут уходит бензовоз. То есть по ценам мы так слышим, что дисконт есть, присутствует. Uh -huh. Что там уйдет государство? Подкрыто большой тайной. Там большая политическая игра. И видно, кого проспонсировало все это движение. Тот, кто победил у нас на последних парламентских выборах, те люди. Собственно и стоят за этим делом. Ясно. Александр Сиренко, эксперт рынка нефти и нефтепродуктов, главный редактор журнала «Нефть и рынок аналитик компании «УПК», был гостем в нашей студии. Вам спасибо, Александр. Вам спасибо. Оставайтесь с нами на канале Черноморской телерадиокомпания, а также в эфире телекомпании Социальная краина.